жизни все нелегко. Вера – это надо. Наша вера – сильна. Но только ты не одна. Только наша любовь может разрушить все. Хорошо, хорошо, хорошо. И теперь как раз мы давай в разных настроениях прочитаем. Прочитаем не так, что ты обращаешь эти стихи к своей возлюбленной, да, к своей любимой, но она тебя не понимает, она не слышит. Она тебе, не знаю, как она тебя вообще внимание не обращает. Ты один, ты не можешь добиться любви. То есть это ты читаешь. Пытаешься ей докричаться, пытаешься ей убедить, что то, что ты чувствуешь, это настоящее. Почему она тебя не слышит? Убеди ее в том, чтобы она на тебя внимание обратила. Тебя это выводит из себя. Как ты не понимаешь, о чем я тебе говорю? Вот это настроение, прочитаю. Так много серых цветов, так мало ярких слов. И в жизни все нелегко, и вера давно далеко. Но наша вера сильна, но только ты не одна. И только наша любовь может разрушить все. Отлично, отлично, хорошо. Теперь давай погрузим тебя в смуры. Прочти то же самое, только ты читаешь это уже не ей, а себе. Все о себе. Опять же, безнадега, полная безнадега. У тебя нет никакой надежды. Ты с ней говори. Ты рассказывай ей. Она все о тебе знает. Но все. Она никуда не будет с тобой, никуда не будет своей, никуда не будет с тобой. Все. Делаем то же самое, только теперь надо только наоборот. А вот теперь ты счастлив. Ты читаешь ей, ты принадлежишь ей, она принадлежит тебе. Впереди только счастье, свет, радуга, солнце. Впереди только счастье. Вот оно только началось. Вот это солнце, счастье. Так много серых цветов, так мало ярких слов. В жизни все нелегко. Вера давно далеко. Очень хорошо. Вот с таким настроением, только теперь ты стоишь на краю обрыва, вот здесь вот море, там солнце восходит, никого вокруг, на 200 километров, никого. И ты в восходу это кричишь, тебя разбирает от счастья. Сделай, пожалуйста. Так много серых цветов, так мало ярких слов, и в жизни все нелегко, и вера давно далеко. Но наша вера сильна, но только ты не одна, и только нет, наша любовь. Умница, хорошо делай, вот, это настроение. Теперь сделай это так, вот разми руки, вот разми, да? Вот оно кругом, оно все твое, оно все с тобой. Вот это, дай шире вот это, не мельчи, да, хорошо? Вот сейчас настроение было чудесно, но только шире, вы слышите меня? Вы меня слышите? Понимаешь? А еще громче. Да не дело не в громче. Можно орать, можно не орать. Мне нужно, можно это сделать. Как же вы не Наша любовь может разрушить все. Молодец, спасибо. Прошу тебя попросить поговорить. Представь себе, что вы Глеб Жора, да? Вы друзья. Вы друзья, у него вот как раз теперь смуры у него. Оставил его девушку, в которую он влюблен, действительно влюблен. Попытайся вытащить его на вечеринку. У тебя друзья там стоят вечеринки, не знаю, там дача, квартира, на пикник, придумай. Раздергай, чтобы он... Жора, подойди. Он никуда... Стих не надо. Вот сейчас просто идет на импровизацию. Представь себе, что такой друг, ты можешь решить, твоя задача вытащить его из этого плохого настроения, успокоить, наверное, отвлечь.
что угодно сделать, только чтобы вытащить его из слов за там, прошлые люди. Будет вечеринка, будет музыка, будет хорошего вина, будет музыка. Сейчас буду с вами говорить. Поехали уже, он не хочет. Оставь меня. Тебе нужно добиться от него, чтобы он пошел с тобой. Своими словами. Давай. Любые слова, любые слова. Жора, пошли там, ну, потусим, выпьем, успокойся, тебе надо развеяться, пойми. Она любовь, это ну, она приходит и уходит. Ну, ну не получилось вместе с ним там, встречаться, или там, вы хотите жить вместе. Ну, плюс надо, ну, надо просто взять и расслабиться. Не надо зацикливаться на этом. Знаешь, как мне мой, ну, один друг сказал, наши мысли материальны, если мы будем думать об этом, ну, оно так и будет. Если мы будем все, у нас жизнь плохая, ничего не получится, то так оно и будет, мы просто оттягиваем негатив. Убедил? Спроси у него, ты согласен, поедем? Ты согласен, мы поедем? Почему? Ну, ну, ну ты пойми. Еще, значит, еще ты. Давай, мы развеемся, выпьем, посидим, нормально поговорим. Ты просто всегда со мной ходил. Ты со мной всегда был, мы оба выходят. Вот сейчас ты просто зацикливаешься, сидишь на... Я правда не хочу сам, мне будет неинтересно там с вами. Ладно, ладно, спасибо, Жора, спасибо, Лепский, ты за